Нам было важно о, в последних двух играх, после такого неожиданного для нас, для соперников э, старта, мы в двух последних играх не смогли э, добиться побед. Ну, матчи, конечно, были разные. В одном мы могли выиграть в предыдущем. Было это гораздо сложнее сделать. И сегодня хотелось ну, вернуться на победный путь в эту победную колею у нас получилось мы очень довольны спасибо анонсмейкеру Лиги за то что он вот создал такую подоплёку, о том что мы говорил организатор команды анатолий о том что у них задача на сезон нас обыграть и я об этом забыл вот об этом вспомнили в анонсе. Ну, как бы это создало какую-то определенную интригу. Но у нас командой ГВС хорошие отношения, дружественные, мы, несмотря на какие-то вот эмоции на поле. Вот сюда пожмем руки. То есть игрой мы довольны, результатом мы довольны, тем, как в какой атмосфере прошел матч. Единственное, что не очень довольны результатом, качеством нашей игры. Это к сожалению, оставляет желать лучшего и нету какого-то такого у нас э, уверенности, которая была в предыдущих играх, вот мы ее пока нащупать не можем. Может быть, с этой победой э, как-то все станет на свои места. Будем надеяться. Вы знаете, результата лучшего я ни сегодня не ожидал. Э, бились, старались сегодня. Опять же, много травм, опять травма. Еле собрались так с одной заменой и получили травму. Вот ну, бились, старались. Ребята, конечно, владели инициативой чуть больше. Вот. Ну, мы тоже несколько своих моментов могли реализовать, один из них реализовали. Вот. Ну, что я могу сказать? Мы хотели их победить, но у нас есть еще одна попытка. Как бы так написали в, анонсе тура. Я и забыл уже об этом. Ну, поздравляю ребят, что они молодцы, конечно. Заслуженно, наверное, идут сейчас на втором месте. Вот. Дай бог им, что дальше сопутствовала удача, а мы будем бороться с собой, что делать. В этом году у нас такая была установка, давать всем играть, вот. пытаемся, играем, что можем.